Раньше все Димаська прыгал, бегал. Коров хотел пасть, а теперь нету. И пас. Пока совсем уже старый не стал. А теперь нет. Умер 12 декабря 2020 года. Все, идем занимать. Эй, пошли! Эй! Эй-эй-эй! Ну, подтяни! Эй! Давайте, давайте, шевелитесь! После обеднее время, за три часа. Отдохнули, покурили, чайку попили. И снова на работу. Качать! качать молоко, как нефть из травы. Перегонка молока из травы. Из нефти мы получаем бензин и всю остальную пластмассу, которая загрязняет окружающую среду. А с молока, точнее из травы, мы получаем только натуральный продукт, который все употребляют в пищу и получает энергию и заряд бодрости. Полезные, полезные аминокислоты. Абак! Обгороженный, распаханный. Постарались тут распахать, а теперь зигзагами гоняй кору. Скоро тропинку одну оставим и будем ходить как по мостику. Про погодку уже давно все сказано. То ли завтра будет, будут руки отмерзать. Ветер 12 градусов. Еще и дождь может будет. Ну, пошло! Тут иногда и французский язык проскакивает. Пантеля пасе. И там какую-то мать тоже. Эй, пошли! Полеют потихонечку. Эй, пошли, эй! Вот так вот все загорожено и поля посеянные. Ой, ой, как надо ухватить травку, щипнуть, прям, блин! Больше не получишь никогда. Эй, пошли! Эй. Ну вот мы почти и прибыли к месту постоянной дислокации. Отсюда начинаются бескрайние просторы пастбища и бои наших коровок. Ну, красота, да? ярко ярко. Еще в нем ручей был, так вообще была песня. Чтобы коровы могли пить воду. Но нет, сухо. Скоро здесь будут песчаные дюны вместо травки. Эй, пошли! А вы почему отстали? А? Мы... Давайте, давайте. вам не в тракторе кататься или в офисе под кондиционером балдеть тут все стихии природы вас застанут включая на счастье вступить в большую лепешку если не заметишь а если на большое счастье так вообще подскользнуться еще и пятой точкой у нее присесть Такое не случалось, но все возможно. Это все когда-то бывает первый раз. Даже если уже не, даже если уже не надеялся. Скоро тут буор будет такой какой-то сивый или сизый от травки. Но ну, мы по ходу своей очереди этого не застанем. Но одуванчики уже появляются. Желтеют. Ну все. Красота. Продолжаем пасть. Еще у нас два дня впереди. Не считая эти полдня. А после обеда взял также пасху. Тот кусок, что, что у меня остался до обеда. А вместо чая сделал кофейка. Хотел сделать пол термоса, но получился полный. Если, если все выпью, то домой полечу как ракета, наверное. Все помнят мой термос. Трамп. Козырный. Козырный термос у меня. сейчас попробуем кофеек. Какой он горячий или нет. Блин, сильно горячий. Капец. Я не ожидал. Я не ожидал. Так, Сейчас я сижу против ветра, сейчас переставлю камеру, чтобы за ветром, чтобы мне губы не надуло. А то будет прикол. Вот теперь, в принципе, нормально. Можно пить. Блин, но ну горячий еще капец. Не знаю, даже пить или не пить, может подождать трохи. Может подождать чуть-чуть. Пол шестого вечера коровы начали потихоньку ложиться, отдыхать максимум они до полседьмого пролежат не дольше а дальше опять начнут пастись бегать блин ну кофею горячий наверное, попозже попью фиг с ним у нас такое дело По-моему, маж губы припье. Ема елки-палка. Капец. Сейчас водичкой запью. Зараза. Чай так был еле теплый, а кофе получилось горячим. Что, кушаем тогда конфет коровку можно с кофейком тоже а желейные ну, ладно желейную съем еще одна осталась на закуску Пантики не выкидаем, прячемся в карман. Ну все. Полудник не получился или пол полуужинник, Предвечеря. Ужин не получился на природе. Попозже. Посмакую кофейку. Главное, чтобы не сильно поздно а то потом не засму. А, коробки вот пасутся лежат не считал еще кто как говорят и мычат, что солнце садится, пора домой. Задолбали. Начинают уже выпендриваться, бегать. Домой им как захотелось. Еще как минимум час вам тут парится. Так что давайте, приступайте. Ешьте свой салатик дома водичкой это пьете через часик. Давайте, наедайтесь на ночь, а то будете голодать ночью. Да не надо мычать. О, не заводи, начинаешь. О, давай, ты подхватываешь еще. Спаситесь, спаситесь. Скоро пойдем домой. Солнышко уже садится, но пока что оно за тучей. Вот она, туча. Классный телефон, конечно, снимает. С угорем пополам перефокусируется. Эх. Ну что ты смотришь? От меня, наверное, конфетами пахнет. Ну, каюсь, съел. Почти десяток. Ну и вы ж тут плямкаете, аппетит нагоняете. Чавкаете травкой. Я, конечно, не травки хочу. Но конфетку съел. Что я и сделал? Съел несколько конфет и Пасху. Съел Пасху, запил водичкой, а с кофе вышла накладочка. Кофе до сих пор горячий, невозможно его пить. Чашки у меня на термосе нету, так что кофе остается домой. Вечерком приду, выпью, если оно до того времени не застынет. Так, ну все, давай, иди, иди посидь. Не стой тут над душой меня. Давай, давай, пошла. Ну что, минус один день. Осталось два. Уже гоним домой. Вечер. Пол восьмого минус один уровень для этой забавной игры. Бегут домой аж бегом. Бегут домой аж бегом, знают, что покормят их дома. Но я бы не надеялся на вкусняшки, потому что началась суровая диета. Салатная или травяная, так сказать. 5 мая Первый день от Пасли и второй общий на пастбище. Еще два дня до выходных. Давайте, догоняйте меня. Чем утром чем в обед, точнее закат интересный да красивый да красивый закат сегодня конечно классный первый день отпасли 5 мая еще 6 и 7 как раз до выход пятницу последний день пятницу, последний день и на месяц. Уже в следующий раз попадет пасть в июне, в начале июня.